Глупая баба. Сербская сказка. Жил-был один человек, у которого была глупая жена. Раз она спросила мужа: «Для чего у нас в амбаре мука?» «Мы будем растворять из муки тесто и есть его». «Откуда все эти окорока и колбасы, которые висят в нашей трубе?» «А это я собрал с последней жатвы. Я собрал окорока на своем поле, а колбасы в своем огороде». «А что в этом старом горшке, который стоит там в углу за твоим сундуком?» «Там семечки от тыквы. Когда горшечник будет проезжать мимо, мы дадим ему эти семена в обмен на новый горшок. Ведь наш старый весь растрескался». На самом деле горшок был наполнен деньгами. Однако муж, который слишком хорошо знал, как глупа его жена, не хотел говорить ей этого, так как боялся, что она выкинет какую-нибудь глупость и истратит деньги зря. На следующий день, отправляясь на работу, муж дал жене все свои платья и велел вычистить их к своему возвращению, а вернуться должен был он поздно вечером. «Будь спокоен, муженек», — сказала жена, — «к твоему возвращению все будет в порядке». Муж ушел. Через несколько времени появился горшечник с полным вазом горшков. Глупая баба увидела его и, вспомнив, что муж хотел выменить старый горшок на новый, схватила из угла старый горшок, бросилась за горшечником и стала звать его. «Эй, милый, остановись! Мне надо выменить у тебя горшок». «А на что ты хочешь выменить его?» — спросил горшечник, подъезжая к бабе. «Вот, семена тыквы. Мой муженек уже давно поджидает тебя. Он хотел выменить у тебя на новый горшок эти семена». Когда горшечник увидел в старом горшке деньги, он сейчас же догадался, с кем имеет дело. Он начал хвалить семена тыквы и сказал бабе, что она может взять в обмен несколько горшков. Та была в восторге и взяла 4 горшка. Горшечник захватил все деньги и поспешил скрыться. А глупая баба была очень счастлива. Она взяла горшки и стала надевать их на колья от изгороди. Но для 4-го не нашлось свободного кола. «Двигайтесь, двигайтесь!» — крикнула глупая баба. «Потеснитесь, давайте место маленькому горшочку! Живей, живей!» Но горшки не двигались. Тогда глупая баба взяла колотушку и стала бить по горшкам, чтобы сдвинуть их с места. Колотила она по ним до тех пор, пока горшки не разбились вдребезги и не свалились на землю в виде черепков. Когда баба увидела, что место на изгороди стало довольно, она надела маленький горшок на кол и была очень довольна. «Ну, — сказала она про себя, — теперь надо везде навести порядок, чтобы муженек был доволен мною сегодня вечером. Дай бог памяти, что он мне говорил сегодня? Ах, да!» Она бросилась в кухню, сняла коптившиеся окорока и колбасы и разложила все это в саду на траве, чтобы окорока и колбасы дозрели на солнце. Сейчас же прибежала ее собака, сбежались также и соседские собаки и съели все. Баба разозлилась и разогнала собак палкой, а свою собаку она решила наказать как следует. Она отвела ее в погреб и крепко привязала к втулке бочки, в которой было вино. Собака стала изо всех сил дергать за веревку и, наконец, выдернула втулку, и вино вылилось из бочки.
Увидев это, глупая баба побежала в амбар, принесла оттуда муку и стала засыпать ею лужу вина, так что на полу получилось прекрасное тесто. После этого баба вспомнила, что ей надо еще вычистить платье мужа. Она захватила, как попало, жилеты, штаны, шапки мужа, бросила в корыто, намылила все вещи, не жалея мыла, и залила горячей водой. Выполоскав все вещи в воде, она развесила их на заборе для просушки и снова осталась очень довольна собой. Вскоре возвратился муж. Жена бросилась к нему навстречу и с гордостью начала рассказывать о том, как она провела день и что наработала, не забыв ни одной подробности. В то время, как она рассказывала, муж чувствовал, что у него волосы на голове становятся дыбом. Он не знал, что ему делать с этой глупой женщиной, и страшно рассердился. Бедная женщина никак не могла понять, почему ее муж сердится. Тогда муж стал объяснять ей, какие глупости она наделала. Но вдруг он вспомнил что-то и крикнул: «Но зачем я теряю время? Побежим скорее догонять горшечника. Ты беги налево, а я побегу направо. Кто первый увидит горшечника, должен звать на помощь другого. Смотри, не забудь позвать меня, когда завидишь его издали». И они отправились каждый в свою сторону. Вскоре жена начала кричать и звать мужа: «Эй, муженек, беги скорее, я держу этого негодяя!» Муж бросился со всех ног к жене, и что же он увидел? Жена изо всех сил держалась за чучело, которое было поставлено в поле, чтобы отпугивать воробьев. «Господи, Боже мой!» — закричал в отчаянии муж. «Что мне делать с этой бабой? Она так глупа, что выведет из терпения хоть ангела. Она доведет меня до нищенской сумы». И он решил как-нибудь отделаться от своей жены. Вечером за ужином муж стал рассказывать жене, что вскоре будет война с турками, и женщины должны сражаться наравне с мужчинами. «Что за несчастье? Неужели это правда?» «Конечно, правда. Турки очень свирепы и решили перебить всех наших женщин». «Значит, они и меня убьют?» — спросила жена. «Да, конечно». «Так надо мне спрятаться». «Найдут. Всюду ведь они рыщут». Подумала жена и, наконец, сказала: «Вот что. Я знаю, у нас в лесу есть глубокая яма. Ты зарой меня в нее так, чтобы турки меня не нашли. Пока турки будут проходить через нашу местность, я там пробуду». Муж обрадовался этому решению жены, думая, что этим способом он отделается от глупой жены, и на следующий же день повел ее в лес, а когда она опустилась в яму, он обложил со всех сторон яму землею и листьями, так что только одна голова была видна. Наступила ночь. Бедная женщина осталась одна посреди леса. Она не шевелилась и терпеливо ждала возвращения мужа. Вдруг она услышала мужские голоса и увидела свет, который приближался к ней. Вскоре несколько человек, крадучись, подошли к тому месту, где она была зарыта. Это были разбойники, которые принесли в лес свою добычу. Они высыпали из мешков серебро и золото, а атаман, не заметив торчавшей из земли головы, сказал: «Здесь спокойно. Тут нам никто не помешает пересчитать золото и серебро».
поставьте свечу вон на тот пень. И атаман указал на голову жены, приняв ее в темноте за пень. Разбойники поставили свечу на голову бабы и стали считать золото и серебро. Вдруг возле них раздался громкий крик. Разбойники подумали, что их накрыли, быстро погасили свечу, бросили на произвол судьбы награбленное имущество и со всех ног пустились бежать. А закричала-то бедная зарытая женщина, так как свеча догорала, и огарок опалил ей волосы. Но разбойники уже не посмели вернуться. Когда муж на следующее утро проснулся, его стали мучить угрызения совести. Он поспешил в лес к своей жене. Увидев его издали, жена крикнула ему ласково: «Милый муженек, я заработала тебе гораздо больше денег, чем отдала горшечнику». И она рассказала мужу о том, что произошло ночью. Увидев такую кучу денег, он все простил жене, поспешил выкопать ее из земли и отвел домой. Они купили себе муки, вина, окороков и колбас, купили также новое платье и прехорошенький домик. А так как женщина стала богатой, то никто уже не называл ее больше глупой бабой. Да и муж стал находить, что она вовсе уж не так глупа.